Ребенок ест пончики. Едем на Кудыкину гору. Красивая дорога здесь, да? Как колонна идет. Пончики топ вообще. Итак, мы приехали на Кудыкину гору. Да, Ну, воровать здесь помидоры. воровать помидоры. Но, к сожалению, здесь парковка только для гостей, кто проживает. И нам пришлось машину бросить так. Ну, пойдем посмотрим, что здесь. Угу. Можно сюда приехать с ночевкой и покататься на лошадях и сделать фотосессию. Угу. Глянь как. Ну что, сегодня ночевка? Да. Увидела. Вот, наш папа пойдет на вот эти батуты, он очень хотел, для Дениса сюда приехал. Да. Слышала про пони, что сказали? Да, сзади, сбоку не подходить. Привет, пони. Что он грустный? Привет, пони. Ты красавчик такой. Ты красавчик, привет. Ты кусаешься, нет? А мы ничего не взяли тебя покормить. Нет, он так грустно за него. Ну, типа, блин, он привязан стоит и типа, так близко еще не отойти, не подойти. Бедняжечек. Он еще такой грустный. Пипец. Они меня боятся. Просто решили от меня уйти. Надо купить что-нибудь их покормить. Мусор выкинем, и мы с тобой пойдем дальше. Хорошо? Я, кстати, читал, что овечек покрасили красителем, которым красят мороженое. Отдыхаем, вот у нас такая еда хорошая. Хороший обед. Не очень визуально. Чего нет, не отходят? Они тебя боятся. А зачем ты мне дал? А ты стой, стой, не убегай. Бойся, Саша. То они от тебя убегали, а теперь они к тебе приходят. Да не бойся, стой, не раскидывай. Не спеши, они тебя не укусят. Почему ты в этом так уверена? Иди сюда. Господи, ты... Боже мой. Валькирия. Красивая. Дочка. Да, она 2007 года. Полин, привет, давно не виделись. Ого, какая большая. Саня, это как из Шрека. Саня, вот как из Шрека. А все, Жень. Слушай, холодильник кормим, они все равно.
говорю, что пошли вон там. Кони в яблоках, видишь, конь в яблоках с белыми пятнами. Конечно. Этот ветер, конечно. Не говори. Очень красивый такой дракон. Лили несется. А ты его меня... Hello! Как мы с тобой Пап! Блин, такой классный дракон. Дракон. Мы на фоне дракона. Ну, дракон, правда, классный. Ну ты играешь или нет? Не знаю. Запоминай вот эти вот. Здравствуйте. Здравствуйте. Здесь музей романовской игрушки. Вам сказать или просто посмотрите? Да просто посмотрим.
Или чиш, или этот. Дави его сюда без салфетки. Да. Прикольно? Да. Конь бежит, гора дрожит. Yes. Я тебе взял с огурцом. Тогда я попробую. Ну, мне, кстати, вот малины и розмарин. Добрый день, Елизаветушка. Доброе утро. Доброе утро. Если бы этот розовый фотка была бы хорошая. Живые нафотографировать, чтобы было красиво. Чтобы можно было выбрать. Облачность сегодня просто бомбовая. Очень красиво. Если бы не было бы облачности, наверное, не так бы было эпично. Елизавета, ну что, расскажи впечатление. Да я вообще в шоке. Идем. Батя такой говорит: о, кто там, гуси были или не гуси? О, я в них стрелял. Сейчас проходим. Это, о, а что мы по дорожке? Давай по траве. Или как там? Давай по траве, что мы как Как люди по дорожке люди пойдем. по дорожке пойдем? Это вообще... Ну тебе понравилось, нет? Да, тут Ну, прикольно. хорошо. Дракон топовый. Да, дракон, да. В общем, стоит еще раз приехать. Стоит. Все, пока.